Здравствуйте, уважаемые подписчики и просто гости моего канала. Сегодня вам хочу рассказать способ, но он как бы не совсем способ. Как говорится, оттягиваю неизбежное на неопределенный срок. Заскрипело у меня что-то спереди. Что заскрипело, неизвестно, то ли шаровые, то ли рулевые тяги или рулевые, как их называют еще, наконечники. Я решил вопрос так. Взял шприц, набрал его маслом чистым, попротыкал сальники, помазал каждый, не сальник, этот пыльник, помазал. Ну, сейчас вроде бы пропал скрип. Сайлентблоки не провернуло. Обычно, если сайлентблоки провернуло, то все, можете ничего не стараться, ничего не делать. Это только замена сайлентблоков. Кому было полезно это видео, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал.